Що нас тут не так багато, щоб ми тут псували нерви, так? підвищували голос, я думаю, що ви розумієте, що до нас зараз прийшли гості, вони представляться, з якою метою прийшли до нас, надати вам дуже цікаву і корисну інформацію. Ну а ваша задача, Міша, справити Ва? позитивне враження. Тому, будь ласка, слухайте, ця лекція, презентація буде не надовго, ми не ми маємо намір вас тримати дуже довго, але будь ласка, послухайте цю інформацію, яка важлива для вас, особливо в вашому віці. І підемо кому політику, свої справи. Будь ласка, здравствуйте, ребята. Рада можливості сьогодні з вами побеседувати. Це буквально максимум 20-25 хвилин времени вашого. поэтому... Чем больше я вас буду успокаивать, тем дольше мы тут будем все сидеть, да? Хотелось бы представиться. Меня зовут Ольга Алексеевна, я являюсь психологом клиники дружественной к молодежи. Кто-то из вас когда-то о нашей клинике слышал? Да! да. Нет. Отлично. Те, кто слышал, очень приятно, что до вас уже наша информация дошла. Те, кто не слышал, сегодня я кратенько вам расскажу, что это вообще за клиника, зачем мы вообще созданы и чем мы вообще можем вам помочь. На самом деле, если бы это вам было не полезно, ну, вряд ли бы я бы здесь была, да? А, хотелось бы немного остановиться на том, да, официально, каким это учреждением является. Клиника а, является отделением детской городской больницы на Дзержинке, Светлозина или, если кто-то там знает, да? А, и мы являемся коммунальным учреждением, то есть это не частности. Вот. Дальше мы занимаемся Дальше. помощью психологической, медицинской и социальной молодежи и подросткам. Вот. Самое основное то, что изначально, кто там знает, это был пилотный проект вообще по Украине. Спонсором являлся ЮНИСЕФ. Кто знает, такой ЮНИСЕФ является спонсором Барса, но для мальчиков, это будет да. ближе. Да? Сейчас это стало государственной программой и по Украине таких клиник уже около 60-70. В принципе, наша является одной из лидирующих, поэтому можете приходить смотреть. Дальше хотелось бы сказать о том, что на кого рассчитаны. Мы рассчитаны на молодежь и подростков от 14 до 18 и молодежь до 25 лет. То есть вы попадаете в наша целевая аудитория. Также мы принимаем родителей, если есть в этом потребности, принимаем тех людей, которые приходят. И наявных специалистов на данный момент нет, а у нас они есть. То есть, ну, в принципе, мы никому не отказываем. Дальше получается такая штука. Кто же у нас принимает? Принимает у нас педиатр, гинеколог, дерматовенеролог, психолог, социальный педагог, уролог, нарколог и юрист. А хотелось бы сделать большой акцент на том, что вы замечаете, что совсем разношерстные да, специалисты принимают. Врачи и юридическая помощь, и психологическая Это в том случае, то есть если вы к нам приходите, у вас является спектр да, каких-то проблем, то можно обратиться к любому из этих заявленных специалистов. Дальше. Какие же виды услуг мы предоставляем? как минимум это консультация, просто разговор человеческий, если вдруг вам надо, да, э, например, к юристу да, мы приходим, хотелось бы обсудить моменты, где ущемляют наши права, где не ущемляют, ну просто побеседовать. Профилактическая, тоже у нас лечебная, естественно, потому что врачи принимают, ну и все, которые здесь заявлены, реабилитация, вдруг вы там отходите от какой-то болезни, да, и вам нужно сопровождение, то мы это тоже предоставляем. Дальше хотелось бы сказать о принципах нашей работы. Все заявленные специалисты, которые, о которых я говорила, самое основное они принимают абсолютно бесплатно. То есть вы за прием не платите ни копейки и приходите с города поднятой головы. Да? Естественно, если вы там хотите какими-то услугами попользоваться, к примеру, у нас есть возможность пройти анализ на вич да. То есть это тоже у нас делается бесплатно, но действительно, ну, перчаточки, шприцы, я думаю, каждый может себе купить, да, то есть у нас не настолько высокое государственное обеспечение. Дальше. Есть такой принцип, как анонимность. Вы приходите, и вы можете назвать себя как угодно, как вам в душе заблагорассудится. То есть, кто пьет пяточки, кто там Марго, кто супермен, кто как хочет себя называть. То есть главное, чтобы вы запомнили, как вы себя назвали, да, чтобы когда вы к нам придете не было проблем в том, что вот, а, мы забыли, да, как мы себя называли. Главное — запоминать. Карточки мы заводим сугубо для себя, для, да, для того, чтобы вы знали, что вот был супермен, его смотрел уролог, да, и как бы, как бы этот человек был. Дальше. А, есть еще такой принцип конфиденциальности. Если вы приходите... Никто не будет звонить маме, папе, дедушке, бабушке и говорить о том, что у нас был такой-то человек по какому-то поводу и столько-то раз. То есть, естественно, мы работаем в ваших интересах. Никто стучать на вас не будет. Да? Но если вдруг ситуация, конечно, из ряда вот выходящая, к примеру, приходит девочка 14 лет где-то вот на третьем-четвертом месяце беременности, то понятно, что здесь необходимо подключать родителей, но родители подключаются только с разрешения человека, который пришел. Я не могу силой заставить, да, вот приводить сюда своего папу или маму. Решается это все совместно с вами. И консультирование, и вообще весь процесс лечения тоже совместно с вами. Мы интересуемся вашим мнением. А также какие у нас тут еще есть... А, это мы дальше уже погнали, это далеко. Мы понимаем ваши потребности на данный момент и готовы вам помочь. Потому что, как бы сказать, я сама не столь давно была в таком возрасте и понимаю, что иногда эмоции кипят, там, я не знаю, какие-то проблемы сложно решить, даже иногда побеседовать не с кем. Да? Поэтому мы специально для вас сделаны, чтобы если вдруг у вас есть какая-то ситуация, вы уже не знаете, как ее решить и поговорили с друзьями, с родителями или ни с кем не поговорили и у вас такую уже просто крышу сносит, вы можете прийти к нам. Вот хотелось дальше сказать, да, помимо того, что мы проводим индивидуальную работу, каждый специалист, да, общается с тем, кто к нам приходит. Мы еще подключаем молодежь. То есть чем те участники, которые к нам пришли, могут э, как бы нам помочь? Да? Вот, что может делать у нас молодежь в клинике? Делать может кто что захочет, ну естественно без вандализма. То есть, если вы хотите... Вы можете принимать участие во всех мероприятиях, которые мы делаем. Мы делаем флешмобы, мы делаем акции, мы проводим лекции, мы общаемся в кругу. Мы сидим, в дальнейшем планируется просмотр фильмов у нас в клинике, то есть мы на большой экран выходим, смотрим, общаемся, пьем чай и просто ну, как бы проводим радужное время. То есть вы можете приходить на сборы волонтеров, которые у нас происходят, если вы ну, просто быть зрителем, да, если вы даже не хотите участником быть, но вам просто интересно, да, вы можете прийти и сказать, вот это мне нравится, вот это не нравится, это уже хорошее участие. То есть вы показываете точку зрения молодежи на то, что вообще происходит, актуально мы это делаем или нет. Вот, как же с нами можно связаться? Мы работаем с 8 утра до 6 вечера, с понедельника по пятницу. Можно к нам позвонить по телефону, записаться на прием, кстати, к специалисту или отписаться, если вдруг у вас какие-то планы поменялись. Можно найти нас ВКонтакте, кстати. Кто есть ВКонтакте? Да, все, все. Есть. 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 Хорошо, ВКонтакте. Всё. Ребята, приглашаю вас, э, вас в нашу группу. В принципе, зайти в нашу группу ни к чему не обязывает, поэтому можете прийти посмотреть. Все фотографии о наших акциях и вся информация о нас тоже там есть. Найти нас просто. Заходите в графу группы, пишите «Клиника Дружня Домовой» и высвечается, а дальше можно? высвечается вот такой вот логотипчик наш «Город сумы". Заходите, и там вся информация о нас. Есть раздел Обсуждения, там, где вы задаете вопросы, и вам сразу там же отмечают, отвечают специалисты. Есть, если, если стесняетесь, без проблем можете написать в личку, часто бывает ВКонтакте Я, часто бывает второй психолог Ольга Анатольевна и бывает наша заведующая, хоть она и в декрете, но она тоже может отвечать на вопросы, как медицинский представитель. Есть куча фотографий, куча видео о нашей работе. То есть, если вас это интересует, пожалуйста, мы только рады будем вас видеть. Вот. Если в процессе есть сейчас на данный момент какие-то вопросы, нету? Хотелось бы сказать одно единственное, ребята, на самом деле у каждого бывают сложности, у каждого бывают трудности. А проблемы всегда можно решить, проблемы всегда можно как-то понять и помочь, если вы хотите, чтобы вам помогли. Поэтому, пожалуйста, конечно, интернет классная вещь, да, там можно найти все на свете. Друзья тоже, хорошие товарищи могут иногда подсоветовать, да, но не всегда это может сработать, потому что в интернете не всегда можно наткнуться на достоверную информацию. А друзья иногда, как там говорится, да, не говорите о своих неприятностях, потому что 50% пофигу, что они у вас есть, а 50% рады, что они у вас есть. Поэтому, друзья, тоже такая вещь двусмысленная. Поэтому обращайтесь. Не зря эти специалисты учились 12 лет, и они что-то знают. Поэтому можно обратиться и спросить, если вас не будут говорить, скажи мне свое имя, адрес, фамилию и все остальное, можно прийти анонимно. То есть мы только будем рады вас видеть. На этом, в принципе, я могу вас отпустить. Если есть какие-то вопросы, подходите, спрашивайте, приходите к нам в гости, звоните. Будем рады видеть. Мы вам просто предоставим ту информацию, какая есть у нас в умах, да? по статистике даже вот, ну почему я сейчас сказала вот эту фразу с и я увидела реакцию да, некоторых людей. Потому что мы работаем тоже в направлении подростковой сексуальности, подростковой контрацепции, <сёк> отношений сексуальных и подобных вещей. Эта тема для вас очень актуальна на данный момент. Я представляю, насколько, потому что, ну потому что так оно и есть. И если у вас недостаточно информации, пожалуйста, обращайтесь, потому что у нас были ребята и девочки, которые прибегали к нам в возрасте 15-14, некоторые в 13 лет, рвя на себе волосы в положении или с какими-то венерическими болячками. Ребята, конечно, мы поможем этим людям, но хотелось бы чаще видеть вас в таком качестве, чем в истерике, да, у нас и в слезах, потому что, ну, каждый думает, да, вот с кем угодно, только не со мной, да? Случиться с кем угодно. Вот я, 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 у меня же все хорошо, я адекватный нормальный человек. А потом, а, а потом, а что со мной? А что? Вот, я же такой хороший, а со мной такое случилось? Случится разное и страшное может с каждым. Есть центры ВИЧ-спида, если туда придешь и пообщаешься с людьми. Некоторым хватает одного визуального контакта для того, чтобы заболеть ВИЧ-инфекцией, и потом менять и ломать всю жизнь свою напрочь. Я знаю таких людей. И как бы, если вам интересно, можно устроить встречу тоже, для того, чтобы вы пересекли. Мальчики. Вот вы считаете, что это вас не касается, да? Я вас просто такие мальчики.